Павел. Я прочитаю вірш з Дмитра Бартосика. Ён выконвае песню для трохі других вуст. Яна больш пра падыход чалавека. Я так думаю, што ў кожнага з нас ёсць блізкія людзі, якія, на жаль, маюць іншае меркаванне на розныя тэмы. Вірш называецца «Гародня 1795». Гэты дзень пачынаўся як іншы, пачынае ад веку прырода. Ужо збіралася сонца з'явіцца з зямлі, як паўсюль і заўсёды з усходу. Толькі было парушана промнем слабым цішыня того сумнага ранку. Незвычайны пакуль што, гамонка чужой, падрыпенне вайсковых фурманкаў. Эх, вставайте, поручик, проснуться пора. От души вас, муншер, поздравляю. Вон на западе башни. Так то Городня или Коротня? Я толком не знаю. Но не важно, а важно, что Польше конец. И начало победным попойкам генералы пусть рвут триумфальный венец. Мы ж поделим литвинок и полек. Вам литвинка, мне полька, Суворову крест. У него ведь крестов тех немного. Да, кому-то сегодня ласкать их принцесс, а кому до Сибири дорога. Так они к вам и бросились с балконов и крыш зажигательные радостные польки. Боюсь от благодарных их чувств полноты. Оскорбят еще вас эти польки. А вы сегодня не в духе, поручик? Пардон, и на кой черт будил вас, не знаю. Так, быть может, по-вашему, зря наш поход? Так не чужое, свое вызволяем. Вон Городня стоит. Или все ж Городня? Русский наш, городок позабытый, сколько храмов латинских, неплохо, видать, обустроились в нем иезуиты. Но теперь и времени хватит вернуть нашим братьям исконную веру. Ну а что до свободы, мой друг, вам встречались уже Кассимиры. Тьфу, нашли кого вспомнить. А давайте пари, что сегодня, вот прям до восхода, зазвенят в нашу честь всех церквей звонари, в честь подаренной нами свободы. Будут нам присягать этих мест сыновья и от наших штыков ждать защиты. Мы ни пяди земли этой не отдадим, а на нашей крови полита. Пусть поляки с жидами все потом переврут, слава нашим полкам обеспечена. Мы уедем, умрем. Нас, возможно, убьют. Но Россия тут будет навечно. Засынала Городня, подыхуки яшчэ не зусім зразумела мову. І як заўсёды на захад святло адышло. Ноч прыйшла, як звычайна, з усходу.